В Усть-Катаве задержаны исламисты, которые могли вербовать местных жителей в запрещенную в России террористическую организацию. Помимо экстремистской литературы, у них были обнаружены вещества для изготовления взрывчатки. Сотрудники ФСБ выявили целую общину радикальных мусульман. При обыске их домов, городского рынка и молельных комнат было обнаружено порядка 50 экземпляров религиозной литературы. Почти каждая вторая книжка оказалась запрещена на территории нашей страны. У лидера общины, ранее судимого за убийство, были обнаружены компоненты для взрывчатого вещества. Для чего он их хранил и что хотел делать, теперь выясняют следователи.